Так, Поль, не переживай, сейчас будет моя очередь. Сейчас мы твоего конспиратора разговорим. О, Витюша. Так, у всех налито? Итак. Я скажу, я никогда не был на Луне. Слышь, Немоляев, ты задолбал. Задача игры не обшарабаниться за 3 минуты, а про остальных узнать что-нибудь интересное. Не знаю, у нас другие правила были. У кого у вас? У алкашей? Так, все, ты больше не играешь. Люба! Давай, ты наказан. Да ладно, да все нормально, что вы? Да я трезвый. Сейчас я вам всем докажу. Ой, все, короче, отвали. Итак, моя очередь. Я никогда не покупала обручальное кольцо. О, кстати говоря, а я покупал.